Во французской Лиль сегодня стянуты дополнительные силы для обеспечения порядка вокруг матча чемпионата Европы и Россия-Словакия. Но инцидентов, несмотря на беспрецедентные меры, избежать не удалось. После игры в центре города при попытке оттеснить буйных британских болельщиков полиции пришлось применить слезоточивый газ. Без провокации не обошлось и на самом матче, который завершился не в нашу пользу со счетом а 1-2. Несмотря на призывы, в российском секторе все-таки был зажжен фаер. Алексин Багин о жарком игровом дне. первые минуты после матча Россия-Словакия на земле возле стадиона разбросаны дымовые шашки. Полиция сдерживает иностранных болельщиков. Они очень рады поражению нашей сборной. Восторженные чувства выражают нецензурной бранью, выкрикивают оскорбления в отношении россиян. Жандармам даже пришлось применить слезоточивый газ, чтобы успокоить особо буйных ультрас. Кто начал первым, этот второй по счету конфликт болельщиков еще предстоит разобраться. Вот видео, которое уже во время игры попало в сеть. На нем фанаты российского сектора зажигают фаеры, несмотря на строгий запрет и угрозу полной дисквалификации команды. Видимо, тем, кто называет себя болельщиками, нет никакого дела да, судьбы сборной. Россия -чемпион. А вот те, кто действительно переживал за наших, идут в живом коридоре. Так, сейчас передвигаются гости из России, держатся вместе под охраной полиции. Их Россия чемпион. Конечно, звучит не так громко, как оскорбительные выкрики иностранцев, но главное в первые часы после матча не поддаваться на провокации. А они начались задолго до матча. Например, скандально известный журнал Шабле Эбдо, специально к игре со Словакии выпустил очередной номер с карикатурой на главной странице. Французские художники изобразили болельщика обрюсшим, небритым мужчиной с рассеченной щекой и подбитым глазом. Во рту он держит сигарету, а в руке окровавленную бейсбольную биту. Подпись гласит: хулиганы! Русские приехали только для мордобоя. О нет, еще и для оперы парирует нарисованный человек. Иностранные СМИ сегодня вообще соревнуются в остроумии. На перебой сообщают, как опасны эти русские. Например, издание Guardian вышло с заголовком «Английские и российские болельщики в Лили вызывают тревогу из-за очередного черного дня на Евро». Ей вторит Дейли Mail. Хулиганы из России оказались глухи к предупреждениям УЕФА. Смысл информационной атаки, официальная Москва и российские чиновники будто бы потворствуют агрессивному поведению Ультрас. И это при том, что в России такое поведение соотечественников сразу назвали, мягко говоря, вызывающим. Однако еще большее удивление вызвала позиция французских властей. Это основной вопрос. Насколько я понимаю, Ники доказательству властей Франции нету, поскольку если бы были доказательства об их причастности, например, там, к нападению, избиению каких-то граждан, да, то здесь усматривается факт уголовно наказуемого деяние, Да, и тогда здесь вопрос нужно ставить не депортации, а об их уголовном преследовании. Впрочем, по сообщениям СМИ, УЕФА уже намерена довести историю с дракой наших болельщиков и британских ультрас до суда. Тогда россиянам может грозить реальный срок, но забегать вперед пока рано. Сегодня, например, в неприятности жандармам доставляли далеко не приезжие из России, а европейцы. Это в них пришлось хоть единожды, но все равно распылить слезоточивый газ. Поэтому утверждать, что задержали именно зачинщиков беспорядков в Марселе, считают эксперты эксперты преждевременно. Французской полиции нужно всем доказать, что она еще ого-го. Потому что она действительно завалила вот эту ситуацию с беспорядками. Она с ними не справилась. Она не смогла их ни предотвратить, ни разогнать, ни хотя бы задержать тех, кто принимал участие в беспорядках. Поэтому она хотя бы пытается показать, что она в принципе контролирует ситуацию, задерживая практически, я так понимаю, всех подряд. Сразу после нашего первого поражения в чемпионате свое мнение об игре выразил министр спорта Виталий Мутов. Редактор я говорил и буду повторять, что у нас есть свой футбол, мы умеем играть. Играет команда, играет тренер, мы играем все вместе. Я считаю, что поражение мы не заслуживали. Мы не слабее Словакии, но, видимо, им победа оказалась важнее и нужнее. И есть еще одна игра. Всем нужно собраться и сыграть в свой футбол. У России один шанс – это атакующий футбол. Именно атакующий футбол, а не машущие кулаками болельщики. Вот, очевидно, главный рецепт нашего последнего шанса на чемпионате 2016. Алексей Багин, Анастасия Шурыгина и Павел Ликоторчук.